Итак, Геннадий Кернес побеждает в первом туре. Здесь уже, конечно, очевидные результаты. 59%. Геннадий Кернес. И, значит, что касается городского совета, не можем пока показать, еще не готовы, но вот Геннадий Кернес побеждает. Он может нам по телефону пару слов сказать. Да. Мы хотели просто услышать вашу реакцию на экзит пол, который провели комитет избирателей Украины, где вы побеждаете в первом туре. Добрый вечер, студия. Добрый вечер, Украина. И дорогие земляки-харьковчане, я хочу сказать спасибо за ту позицию гражданскую, что Харьков проявил толерантность и провел день выборов очень в конструктивной и толерантной обстановке. Также хочу скорректировать экзитпол и внести другие цифры, что по экзитполу, который я проводил, у Геннадия Керниса 62%, у второго, занявшего второго места представителя самопомощи Тараса Ситенко 15,8%. Остальные я говорить не буду. Могу вам дать данные по городскому совету. Значит, партия Ведроджиня набирает в Харьковский городской совет 52%. На втором месте самопомощь 14,6%. На третьем месте... Значит, блок Петра Порошенко 7,5%. И на грани прохождения в Харьковский городской процент, то есть 5% барьер, это наш край. Остальные не преодолевают и 2% голосов. Также у меня есть данные, если вас это интересует, по областному совету в городе Харькове, где участвовал оппозиционный блок, который в последние дни был зарегистрирован. Так вот, в областной совет по городским округам из 120 округов 24 в городе областного значения, значит, ведроджиня набирает 44,5%, самопомощь набирает 14,9%, апопблок набирает 10,7% и 8% набирает блок Петра Порошенко «Солидарность». И на грани прохождения это также наш край. Спасибо. Спасибо, Геннадий Кер.